Пишут, у меня информация, что будет восьмой этап обмену полоненными. Давайте посмотрим, ну, что будет на ближайшие дни обмен. Смотрите, они конкретные дни меня так воспринимают. На ближайшее время. на ближайшем на, на этом же неделе. А, Обменные Ну да, идет. Да, быстрая карта идет. Палки в колеса вставляют. Идет. Ну, должен быть, да. Ой, дай Бог, що повернулися, дай Бог. На ближайше время, говорю, да. Угу. Да, ось я в Криму ліквідована комбрига 155-ї бригади морської піхоти, з заступника головнокомандувача військово-морським флотом Росії. Непогано, так? Да? Я вас питаю: а вдасться Україні ну, взагалі, от та що робиться? Вони вдасться цій ситуації вибить Чорноморський флот з Криму? Вот все, а практически, смотрите, там же осталось очень мало. Они же его куда только да. не вывели. Они его на Вони дальний Там они да, вы, не... да, вы Ну, я не думаю... Нет, им же не можно выводить військові корабли через Босфорде-Данеллу. Поняла? Закрыла... Ну, понятно. ну что-то они там как-то... Я думаю, что а, что-то они да. не придумали. Ну, я, нет, они не в там, где Сочи. Что они там были в Сочи? Новороссийск. Да туда вывозят. Как мы Давайте. Способ... Российский Роси... Роси... флот будет господствовать... Да. Присутствовать в Крыму. Вот так. Российский флот. Российский флот будет присутствовать в Крыму. Угу. Тут действия украинских вооруженных сил показаны. Угу. Причем хорошие действия. Дай бог. Нет, не по итогу нет. Ну, не будет он. Угу. я, ну, то, ну, ну вже і так воно йде до цього. Ну, Подивимося. Думаю, ребезеньки, ми вчора говорили, що це робиться руками Українських Збройних Сил. Все. Їхні Питання вирішуються через нас. Правда, ж правда? Так, Ліна, Чук, питає про Дніпро. Давайте подивимось загрози Дніпру. Мабуть, стільки Дніпро. ночью будьте внимательны угу. опять показывает либо смотрите либо центр либо вот, памятник какой-то либо это церковь любой конфессии вот почему-то желание какое-то желание у них стремление уже давненько показывает ну, может где-то рядом упасть на ближайшее время смотрите на ближайшее время к сожалению днепр в дневное время будьте предельно внимательны. Уже, к сожалению, такое было. И сегодня в Одессе вот это получилось, да? С баллистикой. Ну, Есть перемещение, знаю... передвижение. Да, опасность идет. Вода от воды а, с водой. То... Я смотрю, знаете, что? Дивлюся про то, что... Это про Одессу сейчас будет дивиться ситуация. Но питают люди, как эти обстрелы ТЦК, которые вы сказали, что могут быть, как они влияют на их работу? Это цикра Украины. Ну, видите, идет удар. Вот, видите, это цель. Цель. Да. Я уже говорила, что у них присутствует цель сорвать мобилизацию у нас. Да. самое ближайшее время. Так. ну как, другой путь, другой выбор. Ну никак, по сути, она не вплынет. По иллюзии, видите, идет у них. Угу. Разочарование. У них же там опять начали военкоматы ну, гореть, понимаете? Ну да, там и будут. Да будут, мне, говорят, мне кажется, что это даже их люди сами выпали. Так, Винница. Просить военкомат, давайте просто подаемся Винницу по загрозам. Винница. Под Что угрожает Венец, Венецкая область? Венец, Венецкая область. Агрессивно настроена, смотрите. Опасность, смотрите, идет опасность, идет область. Ну вот область, Венецкая область идет, может лететь. Да. Значит, медицинские учреждения, административные, будьте внимательны, около воды сейчас предупреждаю. Вот отдых около воды, что-то связанное с водой. Производство. Работа ПВО. ПВО. Перемещение и передвижение. Обратите внимание на это. Юля Завада пишет: подивіться, будь ласка, чи, чи будуть росіяни відкривати новый фронт на Харківщині в районе Козачьей Лопани и Богодухово. Вот это взбирается. Дякую. Казачья лопань. Пойдем по сейфу на Казачья лопань. Пойдем по сейфу на Казачья лопань. На Казачью Пока, смотрите, пока карта пассива тяжело, но силы действительно они какие-то собирают. Угу. Но это время надо им. Время тут. Ну, это, смотрите, они могут, знаете, просто типа в этом направлении бросить какие-то силы просто неожиданно, ну, просто типа на убой. Угу. Да. Могут. А, шо, а, давайте же Богодуху подаем, а что там? Богодуху. Это просто вот тупо бросить их. Угу. А, Богодуху. Россия. Наступление Богодуху. Хитрость присутствует. Как-то вот здесь богодухов, здесь как-то хитро. Если там, смотрите, тупо бросить. Казачай да. Лопань, где-то тот, то, тот район, типа бросить, как отвлекающий маневр, а вот здесь вот как-то хитро. Что-то связанное, может быть, с водой, если там есть вода. Вот здесь mm -hmm. надо быть внимательным. Вот что-то, да, по, по итогу планы у них здесь иллюзорные, видите, тут э, король мечей. Да. Но здесь идет какая-то опасность нашим ребятам. Именно район Богодухова. Это может быть, опять же, я не знаю, там по воде, но я не знаю, вот как нестандартно, хитро как-то, поняли, как-то хитро. Угу. Да, иллюзорные планы, но попытка может быть. Ану ось пишуть, що Зеленський підписав, ну я не читав, квиток на виїзд для митрополіта Ануфрія. Що він, його будуть ну, з країни відваряти? Тому що в нього його залишили громадянство України. Так, что у нас там? Фрива, он что-то не сильно не он и боится туда ехать что-то. Вражку? Угу. Он боится почти. Здесь как-то замешанный финанс Типа боится тут да, все? Ну да, вроде как с вещами на выход. Но смотрите, тут не боится он, страх у него какой-то. То ли финансы, то ли, но это достаточно большие финансы какие-то. Ну конечно, выявляется, как Тукин изрешай. Поняла, я ведь молчу, потому что там, разумеется, свои. Свої, тут ти сам, тут, тут ти керуєш, да, а там тут ты сам ты керуешь. Да, тут ты сам себе был как бы этот начальний бар. Жанна Вік, дуже прошу за, за, дуже прошу за рівне. Жанна питає Давайте подивимося рівне по загрозам. Да, да. В дневное время может быть неожиданный прилет. Будьте внимательны угроза баллистики. Ну, дроны тут 100% есть. То есть опасность идет. Да. Очень сильно нагнетать обстановку будут. Но это по всей Украине они будут нагнетать. Работа по ВО. Башня падает. Башня опасность идет. Вот смотрите, сейчас у меня этого не выпало. Исходя уже из карт, то, что было э, в, вот, на трассе Житомирской, да. у меня было, у меня на Ровно очень, вы же смотрите, да, кто меня долго смотрит, у меня все время там было, что там есть ДРГшные группы, спящие внутри, да, ну, какие-то диверсионные группы. Вот там есть опасность того, что мог, может быть вот такая ситуация где-то, как вот э, то, что произошло на Житомирской трассе, вот под, подрыв чего-то такого. Ну, такая опасность быть, есть. Да, а здесь, знаете, давайте, можете... давайте, здесь из хорошего, здесь двойки, да? И все-таки спецслужбы да. над этим работают. Но такая опасность Я есть. Дуже цікаво зараз багато інформації, тому що наші почали гатити по окупованих територіях, там, де, скуп, там, де скупчені війська, бо їхні главні кермани. Чи розумієш, що люди не можуть, яку наші погинути загинути, але така ситуація є. Давайте подивимося. Тобто Україна взяла тактику просто знищувати ворога і його штаби на окупованих територіях? Тому що ми ж чекаємо ударів по Москві, як не крути. смерть дьявола везде смотрите везде везде о планы просто видите везде тут есть план Уничтож... уничтожение и причем это знаете такое это тут не просто что-то а тут по-крупному по-крупному они уходят пишу, пошли пачками ну, надеюсь, что пришли. Надеюсь, что это якось вплине взагалі. А вот это питание, як це вплине. Якщо так і далі, як це вплине на боєздатність российской армии. Ну, печальненько. Да? Печальненько, но при этом они видите, они будут вот эту информацию блокировать. Ну, недаром же там, давайте Путин же издал закон, что там все засекретить, да? Засекретить то, засекретить пятое, десятое, в связи, как я понимаю, был расклад с тем, что происходит э, на территории России, включая финансовая составляющая. Блокировать, mm -hmm. наказывать, кто будет распространять, они боятся, чтобы это не пошло, ну, на другие там, mm -hmm. полида, они боятся, да усиленно, жестко контролировать это, чтобы информация не выплывала. Mm -hmm. Удастся им по итогу контролировать эту информацию? Удастся контролировать эту информацию? Она все равно будет идти. Она, да, они будут препятствовать этому, но все равно она будет доходить. Ну, это, знаете, вот чтобы они как-то восстали, там начали что-то делать. Е, по-мені, вот это зомбирование, оно вот, оно, они ж уже скачают это зомбирование. Ну, а воно щось дасть з їхнім зомбіруванням. Мені кажеться, що воно якось у них піде по косій. Я не думаю, що воно досягне своїх своїх цілей, тому що вони е Ну, по-перше, економічний спад, ми ж бачимо постійно. А, відомо, так, так? В Україні там кажуть, що може бути, але я думаю, що Росія перша піде. Так, Любесенький ставив лайк, донати на нас Збройні Сили, підписуємося на мій канал, на канал пані Олени. Бюн обов'язково. І зараз під відео ви можете натиснути кнопочку і придбати мій курс зі і ся і курс публічних виступів. Нарешті ваш голос почують. Давайте, будемо вчитися Пані Олена, питання таке: Зеленський буде говорити завтра з Трампом? Але, і почнемо з іншого, кажуть, що навіть є така думка в колах, що Трамп може приїхати в Київ. Гіпотетично, давайте подивимося. Вот давайте не так... в Київ, а в Україну. Бо може, ну, да, давайте, в може, Україну. в Україну. Це може бути Львов, да, це може бути будь-яка ну, Так, да, але ну, кажуть, що хочуть його повозити по фронту просто. О, це був, я, знаєте, за. За, за те, щоб його потягати. Да, да, я, я, я не знаю. По всьому фронту. Помните, я вспоминаю, я вот это делала расклад, сейчас немножко отвлекусь на звонок Макрона, телефонный ну. разговор Путина. И я вспоминаю, помните, когда приехал Макрон и Шольц, то да. через Бучу их провел сначала, да, а потом да, да, с ними встретился. И какие да. они уже стали, да? Макрончик, же не был в Буче? Макрон был в Буче. А тоже был? А, они же был с Шольцем. Макрон да. вместе с Шольцем. Помните, они приехали уговаривать Зеленского, а да, он да. их раз и через Бучу и совсем другой эффект был. Ну да. Ну, так, так, гипотетически, давайте на сегодняшний момент Трамп вообще приедет вот, в Украину, что скажут, исходя из сегодняшнего момента. Боится он. Ему не могут обеспечить достойной охраны. Пока боится. Хотя, смотрите, все, вот это на мой сегодняшний момент. Хотя дальше, смотрите, дальше идет карта выбора. Угу. То есть все возможно, но под вопросом, конечно, страх у него. Она еще працюет правильно я понимаю? Ну да, работа. И причем здесь не только наши. Я так думаю, что Европа тоже там работает. Ну, им же треба, конечно, в Бучу зезды. Макрон ему там рассказывал, байки. Э, да, как бы Зеленский хочет, чтобы он в самое ближайшее время приехал. Вот самое ближайшее время, конечно, нет. Я сразу. Видите, он боится башни, он боится башни в дороге, хотя тут идет защита со всех сторон, но он все равно боится башни в дороге. Да, конечно, война, вы что, война. Но при этом, понимаете, в чем здесь дело? Здесь немножечко в другом дело. Я так понимаю, что поскольку э, Трампу и так идет опасность, да, помните, да. в дороге, на да, перемещениях, да. в передвижениях. Тут то є момент, щоб хтось може воспользоваться, і это не то, що там не, дивіться, Україна, Украина, це ж не якась там це не ж не Сомалі. Тут може бути що хочеш, і в дорозі, наже что що может може бути. Тут дуже серйозно працюють всякі спецслужби. Так, любасники, ставим лайк. Що трапилось взагалі між Азербайджаном і Росією? От люди мені пишуть такі запитання, таке враження, що між ними назріває конфлікт. Так, да, назріває конфлікт. И да. инициатором этого конфликта все равно является Россия. То да. есть, понимаете, Россия у меня был расклад, достаточно прекрасная страна, Азербайджан, развивающаяся, да. работающая, которая хочет жить и развиваться, Россия хочет воевать. Ей нужны ресурсы да. Азербайджана, им нужна и Россия нужна вернуть, попытаться вернуть Азербайджан в ОДКБ. Но и последняя главная цель это как бы он же хочет все бывшие советские республики, включая Азербайджан, опять вернуть под свое крыло. Этого ну, не может будет. Турция забрала их давно. Да, тем более, что у Азербайджана есть хороший покровитель. То есть, смотрите, Азербайджан это не Лукашенко. Конечно. И богаче на богато. Это, не Лукашенко в том смысле, который будет вот это вот. А, как его я забыла? К сожалению. Алиев, Алиев. Алиев, Алиев. да, перепрошу. Он такой, он достаточно жесткую позицию занимает. Он не будет сюсюкаться. Мне кажется, что они, так, уже так сильно с Туреччиной злились в обеих, что их тут не ну, разорвешь э... просто. Давайте так, ну, это Северный Кавказ, это вот Северный Кавказ, он Кавказ, так да, по сути. Считаю, он, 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 он будет отсоединяться. И, кстати, у Азербайджана очень хорошее будущее, очень хорошее. Вот я вас спрашиваю, Чи ли спро... будет помогать в войне на Кавказе против России? Смотрите, здесь есть какой-то план. То есть это а, не впрямую. Тут какой-то совместный план, поняли? Против Кремля, кстати. Против Кремля. Да, совместный да, план. Да, И да. здесь, здесь, знаете, здесь замешаны такие игроки. Ну, такие мощные глыбы. Да, что-то назревает. Ну їм же розумієте, їм же по-любому зараз треба ослабити Росію, щоб вони могли піти туди. Їм треба. По перше, оці, оці такі от, Як вам ця Грузія, Вірменія? Їм треба, їм треба там, де це Грозний, Владівка, Краснодар, щоб з'єднатися через Україну, піти на Європу. там не було Росії. Я так думаю, У мене така думка давно вже існує. Щоб вони могли контролювати оцей частину Чорноморську з усіх сторін. Це все, і вони будуть контролювати. Тому їм треба Кримський мост. Вот тоже дорога, а че погнали? Пытань... ну ну, это...